Настя, привет. Как в старые былые времена, да? Я начинаю трансляцию, ты забегаешь самое первое. О, Серега. Серега, напиши в группе в WhatsApp. Хотя там оттуда только Тёма заходит, Настя. Кто еще? Кто-то еще заходит. Здорово, Мишка, привет маме, здоровья, хорошего стрима. Запятый сам расставь. Да пусть без надписи. Да как без надписи, ты чё? Некоторым спустя 2,5 часа приходит оповещение, что я начал стрим. О, какие приколы YouTube творит, а? О, Виталий, здорово, дружище. Здорово, Виталь. Здорово. Ничего себе. Артем. Здравствуй, Артем. Здравствуй, здравствуй, дорогой. Злая мандаринка. Да, Настенька. Че, Настюш, у вас там горит все, да? А у нас Дубинал вообще 10 градусов тепла. Вот. 10 градусов тепла. Вот так вот. Резко все похолодало. У нас дюди сегодня. Что-то я не понял, Артем. У нас так же. Я понял, Сереж, тебя. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум. А, холодно. Все, я понял, понял. Начали тушить. У нас 27 сегодня, чуть не померла. Обалдеть. Че 27? Тепла, 27 градусов тепла, ты чуть не померла? Я, я в 48 на улице работал, металл резал. Представляешь, что такое 48? Режешь металл, вот. Ну, трубу, например, какую-нибудь режешь, а с нее гудрон стекает и горит. Знаешь, как офигенно. Ну, короче, градусов 60. Ну, вообще прям шикарно. Когда уже нам кто-то задонатит. А у вас есть, Артем, ссылка там на донат? Потому что я заходил, может там не было в описании донат. Настенька, привет тебе. Да, солнце жарит. Да, на шапке канала. Блин, в смысле на шапке канала? В описании должна быть ссылочка. День на солнце лежу, голова болит. Солнце жарит. Нифига себе. Голова болит. Таблеточку какую-нибудь выпей. И будет тебе счастье. Я с телефона стримлю. А, ты с телефона стримишь. А в смысле в шапке канала? Обычно в описании. Там должна стоять ссылка. Вот я даже с телефона стримлю, у меня в описании стоит ссылка. В категории какой там написано, стрим идет. В шапке канала. Я ничего не понял. Ненадолго мне живот болит, спать пойду. Блин, Настя, что такое? Две Насти, у кого-то и у обоих что-то болит. Живот болит. А что у тебя болит-то, Настя?
Слетел, наверное, была, я посмотрю. Ну, потому что Настя и Настя, выпейте таблетки. Настя и Настя. Да фиг его знает. Блин, вот это да. Офигеть. Окей, исправим. Ну, дай бог. Музыка, здравствуйте, музыка. Вот музыка заходит, здоровается и уходит. Не помогает, таблетки, я перегрелась. Не, ну все равно головную боль-то все что, они... Да тот же ибупрофен, он стоит там вообще копейки. Помогает. Сереж, мне таблетка не поможет. В смысле, тебе таблетка не поможет? Не понял. Вот Виталька тоже поздоровался и ушел, походу. Сереж, мне надо укол встать, я на ноги встать не могу. Ты что, сорвала спину, что ли, Настя? А, здесь? Ты здесь? А, Виталь, ты здесь. А что, ничего не пишешь? Пурум-пум-пум. Пум-парурум. Ну да, было все нормально, Настя. Что случилось-то, я не понял. Это да. Нет, не сорвала. Да, Юр, здравствуй, здравствуй, Юр, здравствуй. Как обещал, вот молодец человек, обещал зайти. Зашел. Да он уже болел, когда мы с тобой разговаривали. Ёкарный бабай, вот это ничего себе. В смысле, со мной ты разговаривал когда? Не, ну по-любому какой-нибудь обезболивающий надо выпить. Я тоже обещал, я знаю, Артем, да. А, что не сказал. А, Сережа. Всем привет, всех люблю, целую. Я на море, трафика нет, нет интернета. Привет, Верочка. Блин, как я тебе завидую. Хоть плавать не умею, мне море. Мне сам отпуск. Но... Чё, да я никогда не был в отпуске. Вот. Никогда. Да какой отпуск нафиг? Работаем, не покладая рук, не моя ног. Какой нахер отпуск? Да, я завтра в больницу пойду. Ну да, действительно. Голубка на море и плачет. Я даже стримы открыть не могу, один чат улетел. Я, ну ладно, Верочка, ладно. Ладно, спасибо, что зашла. Ты пером на маше себе трафик. Миша нашла, где за 15 сделают, а не за 23. Я понял, Настя, я понял. Серега, привет и пока. Ну пока, Верочка. Вот это зубы, да, Настюша? Обалдеть. Ну нет у нее трафика, Сереж. Че, как она будет? Она даже ты открыть
Трансляцию не может, только в чате. Артем хрен даны. Да пипец, блин, я офигел от цены. Да. Нынче сейчас все дорого. Кроме зарплаты. 23 это еще нормально. Нынче. Сережа, для меня это много. Конечно. Нифига себе, почти 30 косарей. Когда Вера в магазин беги вы. И будет за... Что-то не дописал, наверное, Артем. За 3 зуба это много. У меня сосед за 30 полностью нижнюю челюсть поменял. Конечно, много. Так, а что вы там? Напиши, Настюш, напиши в группе у нас в WhatsApp. Может, кто-нибудь забежит. Да, напиши. Елена Викторовна. Здравствуйте, Елена Викторовна. Присутствовал сейчас я на вашем стриме. Ничего не понял, лайк поставил, поэтому и ушел. Вот. Что-то не понял я. Что вы там, что-то кому-то объясняли, что-то. Отписки, подписки, что-то. Как это не было стрима? А как это? У кого сейчас тогда в стрим был? В принципе, не суть важно. Ладно. Примера роль. Ну вот как бы, да. Ну, чат-то там в реальном времени был. Правильно? Потом зато только на пару. Пойдем и заправимся только. А, вон как. Вон оно шо. Пойду китарол пить. Иди, конечно, Настеж. Скоро уеду на работу и потом буду. Одна уходит, вторая уходит. Тьфу ее. Одна уходит, другой уходит. Мишка, вы что там, я не знаю, вот вы пишете, вы вообще на буквы не смотрите. Что-то я не понимаю, все с ошибками там, я не знаю. Или у вас этот гребаный Т9 включен, я его выключил. Да чем помогать? Чем помогать? Такой хрень иногда выдает этот Т9. Никогда им не пользовался. Стрим не вижу вообще. Из телефона пишу, замерз. Господи, Артем, ты где? Так, пой, Светик, не стыдись. Че петь? Донбасс. Вон как. Ага.
Так, с журавлей давайте я вам спою. С журавлей начнем. Пожалуй. Как сюда зайду, так сразу кушать хочу, сука. Почему? Сереж, а почему это так? Вот Танюшка, привет тебе, Танюш, привет. Лайкосик, спасибо. Спасибо, Танечка, спасибо за лайк. Рефлекс. Улетали журавли на юг, от зимы, от холодных вьюг. Унесли они с собой и радость, и весну. Я хотел тебе сказать прости, ты побудь со мной, не уходи. И слеза, скользнувши по щеке твоей, упала. Но я скажу тебе, не надо начинать нам все сначала. Ведь ты знаешь, что плохого было мало. Но я скажу тебе, не надо начинать нам все сначала. Ведь ты знаешь, что плохого было мало. Ты ушла и больше нет тебя, поселилась в доме пустота. Одиноко догорала на столе свеча. Я желаю, чтобы, как всегда, ты смотрела нежно на меня. И журавли вернулись, чтобы поскорее сюда. Но я скажу тебе, не надо начинать нам все сначала. Ведь ты знаешь, что плохого было мало. Но я скажу тебе, не надо начинать нам все сначала. Ведь ты знаешь, что плохого было мало. Да, вот так вот. Вот так вот. Какая песня? Фактор 2 вроде ее поет. Танцуем, танцуем. Сергей. Вот красавчик, Мишка. Да ну брось, Сереж. Какой там красавчик. Все равно хочу границу. Ай, границы. Ну там вот этот паровоз мчится прямо на границу, что-то там реальные лица там, как бы, нахер. Уже устал в MP3 слушать. Артем, здорово тебе, здорово. Ну напишите кто-нибудь в группе-то, ёкарный бабай. Настя, Сереж, Тёма. Я написал. В смысле ты написал? У меня не высвечивается. Как это? Ты написал? Ты чё ругаешься? Я не ругаюсь. Ты что? Сергей, о чем ты вообще? Ты чё? Вот теперь только... Да уж. Обалдеть. Да, действительно. Офигеть. Написали. Бывает такое, бывает. WhatsApp тормозит, бывает. Только пришел, что ли? Катерина. Здравствуйте, Екатерина, здравствуйте. Доброго времени суток, здравствуйте. Ване там привет огромный от меня. Вот, у нас есть тоже группа в ВК. У меня нет группы в ВК. Вот, у меня есть маленькая такая группа в WhatsApp. Ну, народа мало, как бы, все свои. О, Настя, что-то.
Да, Катюша, привет. Иван, который донатер, да. У них любовь с Екатериной. Настоящая, походу. Спасибо большое, слушай, радуемся, кто-то еще работает. Ну, понятно. Да, понятно. Настя не может зайти. Ладно. Так сынуля пусть сделает. Да зачем, Артем, зачем мне эта группа в ВК? Ну смысл? Любовь, говоришь? Да, любовь. Почаще так в любви признавались через мои донаты. Не, ну я чё, я не против. Вот. Что, дают, перебьют, беги, правильно? Правильно. Так что, Артем, будет у меня, если когда-нибудь много подписчиков, то можно будет замутить. У нас там тоже 8 человек. Настя, Сергей. Бьют, беги. Да, ну а чё, дают, бери. Бьют, беги. Мне никто не хочет в любви признаться. Артем, или Инстаграм, ВК. В смысле Инстаграм? Тёма, не понял. Страницу потом можно будет сделать. Я понял. Да. Блин, надо мне еще акустик. Да мне много чего надо, короче. Че прекрати, я Мишке помочь хочу. Кушать хочу, давай спой, Мишка. Процент мне. У тебя до скольки работаешь? Я не понял. Процент мне. Че прекрати, Мишке помочь хочу. Я тоже ничего не понял. У тебя до скольки работаешь? Артем. Я до скольки работаю или до скольки у меня стрим будет? Да, надо акустику еще будет. До скольки на работе ты? Да я откуда? Когда как? Вот сегодня я в 4 уже дома был. Коля, здравствуйте. Колян, здорово. Мишка, у тебя до скольки работаешь? Не, ну а что, прикольно. Или до скольки стрим? Артем, я не понял тебя. Через донат. Мне никто в любви признаться не хочет. Через донат. Вон оно как. Коля, салам. Это Сереж, вот чем больше я пою, ты больше всем есть хочешь. Вот это ни хрена себе. Вот это да. 1018. Да, Настя? Мишка, это плохо. Чё плохо? Ты около 16 у нас был на стриме. Но я собирался домой, я как раз зашел прям вот. Буду делать стрим. Это потому, что обои вкусные. У меня обои вкусные. Я вот все хочу, знаете, вот мне подсказал кто-то идею. Такие музыкальные нужные обои. Ну, в смысле, на музыкальную тематику. Да. Что-нибудь там, гитары всякие, там, я не знаю. Они ни при чем. Короче, я смысл уже вашего чата потерял. Вы, походу, сами по себе, я сам по себе. Давайте что-нибудь петь. Сейчас споем, я пойду дымну. А вот, забери меня, да? Да, давайте. Этот день сгорел дотла, пеплом падает листва, и ночь зажгла
огни столицы. Страстно небу отдаюсь и щекой к нему прижмусь, сорву звезду в ночной теплице. Забери меня, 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 забери меня. Обнаженная луна, словно озеро бездна, без берегов и без секретов. За невидимой чертой становлюсь самим собой, и без любви, и без ответов. Забери меня, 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 забери меня. О, я пошла котлеты с индейки есть. Я котлет хочу. А во сколько вы идете на работу, чтобы я мог вовремя стрим сделать? Если это вопрос ко всем, то не знаю. Я утром, когда встаю, я никуда не захожу. На стримы я не захожу. Вот. Я там поем, там туда-сюда, шурум-бурум и на работу. Все. Короче, вот так. Так что, Колян. Настя, вот так вот, да, значит. Я, говорит, год пельмени жду. Сережа, Сережа. Ой, так что, Колян, вечером делай. Зайду. А, я ж пойду курить-то, ёкарный. Чё я сижу-то, жду кого? Чего? Давайте я вам чуть прям по порядку сразу, как вчера было, дальше продолжаем. Так, это что там, где клен шумит дальше? Стоять. Жуть. Так, отпускаю, шут. Первая авторская. Там, где клен. Танкист. Дуэте с девушкой. Вот так вот. Смотрите. Я твою порцию съел, тебе... Ой, мне как бесит это слово порция. Не могу. У меня очень много слов. Не очень много, но есть слова, которые меня бесят. Ладно, сейчас я вернусь. А вы пока посмотрите. Я ее полюбил за ее красоту, за большие глаза, за золотую косу. А ей нужен танкист в шлеме и в галифе. А ей нужен танкист, косая сажен в плече. И что вы думаете, она сказала? Да у тебя же мама педагог,
у тебя же папа пианист, да у тебя же все наоборот. Какой ты нафиг танкист. Я ее полюбил за ее красоту, за большие глаза, за золотую косу. Я 3 ночи не спал, кругом шла голова, а в ответ получал одни и те же слова. Да у тебя же мама педагог, да у тебя же папа пианист, да у тебя же все наоборот. Какой ты нафиг танкист. Да у тебя же мама педагог, да у тебя же папа пианист, да у тебя же все наоборот. Какой ты нафиг танкист. Какой ты нафиг танкист. Какой ты нафиг танкист. Какой ты нафиг танкист. Злые люди. Это ладно, Сарочка, привет. Я от всех говорю, привет тебе. Привет огромный. Давно тебя не было. Где остальные? Вы что там? Вы почему не приходите сюда? Сара, мы с Сережей. Михаил, рада видеть тебя. Я взаимно рад видеть. Прям соскучился по вашей шальной бригаде. У вас где-то там чат починили, да, походу? Вот вы там тусуетесь. Ага, меня забыли все. А я вам песенки пел. Это еще кто злые люди? Это еще надо подумать. Обычно кто там приходил, и вы так толпой прям дружно забегали и сидели. Ну, правда, о своем там что-то беседовали, ну какая разница? Когда я только у Миши сижу. Вот. Привет тебе, Сарочка, привет. Михаил, тебя нельзя забыть. Серьезно? Да ну ладно. А может быть ты в плохом смысле. Такого, типа, этого самого. Вот такого. Ну, типа. Ладно, я шучу. Что-то стул начал скрипеть. Обалдеть. Юрий, ты тут? Процент по шоколадке накапал. О как! Я тоже шучу. Процент по шоколадке накапал. Опять. Настя, я тут вернулся. Ой-ой-ой. Миша, в WhatsApp глянь. Да я видел уже, Настя, видел. Мама, я котлет хочу. Да вон мне Настя прислала, она котлеты там ест. Паш, деньги надо на Пашу. Я понял. Сара, приходи завтра на стрим. Если Паш будет, я куплю, вот сейчас получу деньги. Я понял тебя. Ну. Настюша, зачем ты душу травишь? Она зачем? Из-за индейки. Ах, ты зараза-то, а. Он песенки поет под гитару тоже. Да. Николай.
поем? Чё поем? Ясненько. Что ясненько? То же самое, что и здесь. Михаил придет на стрим завтра. Смотря, Колян, во сколько он у тебя будет? А, кстати, я песню вот эту не пел, надо, мне кажется, ее спеть вам. Сейчас, секунду, сейчас я вспомню. А, нет, СМИ. Так, чё, Михаил, спой, пожалуйста, чика-чика, ты спела или нет? Ну, я понял, Сара, что это смех, но не знаю. Убегая от судьбы, ты не скрой. Во, вот он аккорд. Так, тихо, сейчас, секунду, еще раз. Все вспомнил. Поехали. Убегая от судьбы, ты не скроешь свои глаза. Там когда-то были мы, а теперь шумит зима. Убегая от себя, ты идешь в глухую даль, а я целуя другую, вспоминаю твои глаза. Убегая от себя, ты идешь в глухую даль, а я целуя другую, вспоминаю твои глаза. Вместе с дымом сигарет сгорает моя душа. Тебя когда-то вновь полюбят, но ты знай, не так, как я. Кто сказал, что время лечит? И где лекарство от этой боли? Холод мне тихо шепчет: не заживет рана твоя. Кто сказал, что время лечит? И где лекарство от этой боли? Холод мне тихо шепчет: не заживет рана твоя. И когда-то через годы встречу я твои глаза, улыбнусь, скажу я здравствуй,
моя. Но никогда ты не узнаешь, что это значит жить без тебя. Я тебе желаю счастья, ты любовь и боль моя. Но никогда ты не узнаешь, что это значит жить без тебя. Я тебе желаю счастья, ты любовь и боль моя. Да. Оленька, здравствуйте, Оленька, здравствуйте. Вот. Здравствуйте, Ольга. Так, что это? Что это? Ага. Большая медведица. Я не знаю, Артем, эту песню. Я эту песню не знаю. Сереж, ну что, отправишь почтой? Шоколадки. 10 штук. Это чупа-чупс, походу. Чупа-чупс со вкусом лука. Соси и плачь. Боярского Михаила. Нет, ты чё? Ой, блин. Ну все, фиг с тобой. Сара уже свой нашел. Жаль. Ну все, ну мне ж не трудно. Ну я не знаю эту песню. Ну серьезно. Ой-ой. Смайлики ужасно отображаются. У меня не такой смех. А я не знаю, почему так. Ужасно отображаются. Ну, смысл-то понятен. А, все. Туплю. Я помню. Зайдешь ко мне на стрим, включу, послушаем. Хорошо, не вопрос, Артем. Позже буду. Ну ладно, Настюш, беги. Да, котлеты с индейки есть. Мы желаем счастья. Давайте я вам спою ее, наверное, да? Ой. В мире, где кружится снег шальной, где моря грозят крутой волной, где подолгу добрую ждем порой мы весь, чтобы было легче в трудный час. Нужно верить каждому из нас, нужно верить каждому в то, что счастье есть. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом.
как солнце по утрам. Пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким. Когда ты счастлив сам, счастье поделись с другим. В мире, где ветрам покоя нет, где бывает облачным рассвет, где в дороге дальней нам часто снится дом. Нужно и в грозу, и в снегопад, чтобы чей-то очень добрый взгляд, чтобы чей-то очень добрый согревал теплом. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким. Когда ты счастлив сам, поделись с другим. Да, я каждый вечер стримлю. Днем работаю, вечером стрим. Я думал, Сара, вы знаете. Оказывается, нет. А какую ты песню знаешь? В смысле какую? Много я песен знаю. Да. Каждый вечер, Сарочка, каждый вечер, каждый вечер. Каждый вечер. Пока еще не надоело мне. Ну вот. Не, ну а что, люди сидят, да, помогают. Зовут, там, своих друзей зовут. Вот. Почему бы? Людям, значит, нравится, люди заходят, сидят. Вот. Вот так вот. В 13 стрим по Москве. Ну, если я буду там обед, если что, то тогда я зайду, посмотрю. Артем, ёкарный бабай, здорово. Мы виделись с тобой сегодня 1000 раз, ну. Просто вместе работаем, поэтому. Михаил, интересно, у вас здесь интересно, у вас здесь и музыка живая. Сара, да, вот будет у меня когда-нибудь все-таки, сука, компьютер будет, я еще и под минус буду петь. Вот. Представляете, это можно практически будет любую песню спеть. Вот. Потому что, ну, сейчас, если, допустим, сейчас я, например, включу стрим. Какой стрим? Минус. Сейчас я открою вкладку Яндекс, да, зайду в Яндекс, открою вкладку там с минусами есть. Я нашел сайт, там практически все минусы и слова. Если я начну петь, то у меня все зависнет. Во, Pacific Pool, Олеся. Нет, это жена Олеси. Короче, ладно, это... Здорово тебе, здорово. Привет, час, здорово, Михаил. Здравствуй, да. Жена Олеси. Ну, что-то я ляпнул вообще, не подумал. Ну да ладно. Я вчера же смотрел, да, ваше видео. Там, где Алабай, детишки. Я ничего не путаю. Вроде бы это же вы выкладывали. Покифис. У тебя очень слабенький интернет. У меня очень слабенький компьютер, Артем. Вот так. Он очень слабый компьютер у меня. Был бы у меня мощный компьютер, я бы хоть 10 вкладок бы открывал и все. Но пока, да, приходится довольствоваться вот этим компьютером. Вот. Потому что я пробовал Покифис. Покифис. Pacific. Потому что я пробовал как-то петь под минус. У меня задержка была, короче, сетевая минуту.
Представляете? Я говорю, через минуту только людям доходит. Это ужас. Куда это нахер? Так что пока вот так вот. Фу. Пацифик. Короче, ладно. Пацифик. А я думал Пасифик. Пацифик. Ты пацифист, что ли? Оружие в руки там не берешь, да, ничего. Я вчера ОБС пробовал запустить. И чё? И чё? Ну вот у меня ОБС, у меня нормально, чё, все, я с ОБС-ки стримлю. Виснет, зараза. Да, вот значит у тебя интернет слабый, да. Запись, да, дергается все. Звук хорошо идет, а запись дергается. Правильно, Артем? Значит, у тебя интернет слабее, чем у меня. А вот. Михаил, играй. Да сейчас не вопрос, что споем. 100 мегабит. 100 мегабит в секунду интернет. Ты говоришь, у тебя слабый интернет? Ты серьезно? Хочу оценить. Сейчас я спою такую, знаешь, какую, такую грустную, медленную песню. Да. Кап, кап, барабанит дождь по крыше. Ты меня совсем не слышишь. На ветвях хрусталики дождя. Под дождем стою и мокну я. На ветвях хрусталики дождя. Под дождем стою и мокну я. Ты стоишь перед камином. Я пришел к тебе с повинной под холодным проливным дождем. Мы стоим с гитарою вдвоем под холодным проливным дождем. Мы стоим с гитарою вдвоем. Пляшет пламя на поленьях, как держишь книгу на коленях, как перед глазами стою я. Это просто выдумка моя, как перед глазами стою я. Это просто выдумка моя. Как мы с тобой давно расстались, как но следы любви остались. И я не хотел бы, чтобы вновь
растоптал мою любовь, и я не хотел бы, чтобы вновь кто-то растоптал мою любовь. Кап, кап, барабанит дождь по крыше. Ты меня совсем не слышишь. На ветвях хрусталики дождя. Подожди, скоро позабудешь ты меня. На ветвях хрусталики дождя. Скоро позабудешь ты меня. Флажолет не получился, ну да ладно. Вот такая песня. Ну чё? Pacific Pool пойдет? Мы все друзья. Просто ты об этом. Ты пока об этом не знаешь. Разумно. Пойдет, говорю? Миша, огонь, Миша, огонь. Ну, я рад, что тебе понравилось. Самое главное, что тебе понравилось. Да. Вот. Спасибо, спасибо. Что кому-то нравится. Ух ты, ёкарный бабай, ничего себе. Огонь. Ну, хорошо. Это я рад, что нравится. Ну, вот ребятам нравится, люди заходят. Я думал, не актуально в нынешнее время гитара. Ну, еще видишь, меня же... Михаил хорошо спел. Спасибо, Сара. Я говорю, у меня же только вот простая гитара электро и простой усилитель, комбик. Жене моей очень понравилось. Привет ей передай от нашего канала и от меня лично. Настюш, я посмотрел фотографию. Офигенно, да. Она тоже на стриме. Да, прикольно. Да, ребятки, там плюсики. Не забыл. Пальцы вверх. Подписка на канал. Там все дела. Шурум-бурум. Готовит. Ясно. Ясно. Компьютер слабый. Вот был бы такой компьютер, ну, помощнее. Конечно, бы я и под минус спел, потому что очень много людей заказывают песни. Ну, спой эту. Я ее слышал, но я ее не могу спеть. У меня слов, во-первых, нету, например, какой-то песни. А во-вторых, аккорды надо там подбирать. А этот включил минусовку, да, и... Настюша, не думал, что обрадуюсь твоему приходу, но я рада тебя видеть. Через 5 минут 10 зайдет. Понятно. Будем ждать, что. Так, пойду я подымлю, наверное. Уголек давай, плиз. Сейчас, Тём, я подымлю и спою вам уголек. Обязательно, Артём. Так, вы пока что-нибудь поглядите, я и пойду подымлю. Так, сейчас. На чем мы остановились? Танкист. Значит, дальше погнали. Танцы на стеклах. Вот это тоже можно спеть. Не спеть, а бардовский поешь. Да я пою то, что мне по душе, и все. Ладно, сейчас я вернусь. Дом, тихо-тихо в нем
Я открою дверь, никого не жду, мне теперь не верь, больше не приду. Я строил этот мост, чтобы не упасть ни тебе, ни мне, и не унесла тихая вода. Танцы на стеклах, танцы не для слабых, танцы без правил, ты так не смогла бы. Танцы на стеклах я бы не исправил. Я ухожу и нет ни меня, ни нас, и обычный свет успокоил нас. Как ни я, ни ты, Крик где-то в тишине, не зови меня, я не повернусь, и прости меня, больше не вернусь. танцы на стеклах, танцы не для слабых, танцы без правил, ты так не смогла бы. Танцы на стеклах я бы не исправил. Танцы на стеклах, танцы не для слабых, танцы без правил, ты так не смогла бы. Танцы на стеклах я бы не исправил. Высоких много, микшер поднастроить нужно, а девушка красивая. Ой, Виталий, тебе не угодишь. Я нечаянно, руки у меня кривые. А чё? Выключай печку. За что мы уже блокнули? Ёкарный бабай, а. Сейчас.
понял. Ай, блядь. Лови. Лови, 50 рублей кто-то скинул. Спасибо, ребят. Здорово, Саш. Ничего страшного нету. Блин, у меня сейчас заедает все, наверное, да? Спасибо за 50 рублей. Кто там, я не знаю. Я первый раз пробный. А, Тёма Тыкин. Ох, Pacific Pool. В смысле? Так кого заблокировали, я не понял. Вот он сидит. Жена Pacific Pool тоже сидит. Так кого заблокировали? Я ж открыл вкладку. Ну теперь все, я заедаю. Не заедаю, а... Ёкарный бабай. На 300 минут Я не понял. Нет, все нормально. Вы что, издеваетесь, что ли, надо мной? Я аж полез в Яндекс туда. Сейчас, секунду, там кто-то стучится. Нет, не нормально. Так вы что, прикольнулись надо мной, что ли, или что? Саш, ой, Пасифик, он вещает. Миша, накажи ее, ух, накажи, Михаил. Вы что, гоните, что ли? Тёма, спасибо за полтинник. Спасибо, дружище. Спасибо, ребят. Вот вы, я что-то не понял. Так, Настюш, ты его опять заново, да? Чат пролистала и его опять включила. На 300 секунд ты его, а не на 300 минут. Да не гоним мы. Фу. Теперь вот насколько у меня это самое задержка сетевая. Настенька нечаянно меня блокнула, хулиганка. А я полез там заблокировал. Я думаю, она тебя вообще заблокировала. В заблокированных ты не высвечивался. Думаю, ну что-то не то. Вот. И какой гоним? Я тебе даже... Я видел, Настюш, я видел. Ну, бывает, бывает. А, Саш, здорово, Саш. Здравствуй, дорогой. Ай, блин. Сейчас, секунду, ребят.
просто руки ж. Да ладно, Настюш, ну бывает, ну. Бывает, бывает. Ничего страшного. Санька, я не могу обижаться на имя моей доченьки. А, Настя. Вся в меня. Господи. Вся в меня. Настюшка хоть не скучно, молодец. Насколько я могу поставить? Вы что же не будете 12 минут? Ну, очень же раз. Миша, почему донат пришел как аноним? Потому что ты не написал имя. Артем, надо было написать Артем, там имя. Вообще-то это 6 минут. Понимаешь? На 12. Может даже Это что за грохот? Да это там мать там с другом моим машинку пробует там, он починил. Вот. Я-то у меня руки из жопы растут, я не соображаю в электрике ничего. Вот. Так что, Тёма, там где это имя, надо писать имя, и ты забыл про меня. В смысле? В смысле, Тёма? Я знаю, что ты тут. Или про чё? Песню тебе? Тёма, пиши. тогда не держи, ничего не делай. Мя. Вот тебе имя. Да, там надо же писать имя, сообщение. Ну, так они так делают. Вот я тупой. Да бывает, бывает. Тут просто не хочет ничего писать, ну, в смысле, свое имя палить там, я не знаю. Все, я на выход. Михаил, спасибо вам за вечер. Сара, ну, уходите. Спасибо вам, что заходите ко мне, да. Поддерживаете меня. Вот, нахождением. Вам спасибо. А мне не трудно, что? Мне разве трудно попеть? О, Женя Иванов. Здорово, Женек, здорово, дружище, здравствуй. Настенька, не держи на меня обиду. Это все шутки. Сара, что так рано? Ну да, что-то. Ну, дела, наверное, Сань. Дела у человека. Ютуб ютубом, но дела важнее по-любому. Обещал зайти. Молодец, Жень, зашел. Красавчик. Так, что там, Артем? Ты забыл, говорит, про меня. Тебе эту песню спеть, что ли? Приходите в мой дом. Тёма, напиши. Где он вообще? Он тут? Артем, с которым я работаю. Да что ты, собака, ты сутулая. Она прямая собака. Хочу песню «Ласковый Мишка». «Ласковый Мишка». Что это за песня такая? Хорошо вы сегодня с Катей детство пели. Это Жень, это я с одного приложения, где я пою песни, Смуйл называется, караоке бай Смуйл. Я там пою и скидываю на YouTube. Вот. Месяц в метелях. Не, я такой не знаю. Песенку.
нравится, душевненько. Ну да, в принципе. Так, название. Так. Если себя действует здорово. Артем, походу, тоже ушел. А я чуть не остановился. Юрий, танцуем. А, нет, вот Артем один тут, ну, вот с которым я работаю, что-то он. Ты забыл про меня, и все, и молчит. Че молчит, непонятно. Нет, у меня это самое. Игорь Гладников, вам поступил донат 55. Ох ты, как бы я обрадовался, Игорь. Здравствуйте вам, здравствуйте. Здравствуйте, Игорек, здравствуйте, друзья. И вам. Доброго вечера. Вообще-то деньгами не шутят. Вот. Ну да ладно, что. Раз у вас такие шутки. Что ж. Я представляю такой, да нет, какой. 5 это что у нас там? Триллионов. Где у нас Артем Мартынов? Походу убежал. Деньги не главное в жизни, главное жить. Ох как. Вот, можно налево, вот. Вот, офигенно, налево. Жень, деньги не главное, но с деньгами намного проще живется, согласись. Потому что 95% наших проблем насущных упирается в деньги. Вот. Вот так вот, если что. Правильно? Правильно. Как бы так. Тут 3 Артема сейчас сидят, обалдеть. Деньги решают все в этой жизни. Да, почти все решают деньги. Как бы это банально и обидно не было, но бабки решают все. Ну что тут скрывать? Вот так вот. Я думал, у тебя гитара, ну, такая коричневатая, а она какого цвета? Розового или какого? Розового, да, Жень. Вот она, розовая гитара. А не все. Ну, не все, естественно, решает деньги, но почти все в нашей жизни. Вот. Что за деньги нельзя купить? Здоровье, но его можно очень хорошо подлечить где-нибудь в платных клиниках за рубежом. И любовь. Вот. Но можно якобы там, типа тебя правда любит так очень искренне, хотя ты будешь знать, что тебя ни хрена не любит, а любит твои деньги. Да вот. Вот так вот. Игорь Гладник, 21. 21 лайк, что ли, я не понял. Игорек. Скорее всего. Вот. Просто вот так. Женя, вот смотри, гитара у меня коричневенькая. Нет, у меня вот такая розовая гитара, электрогитара эштоновская. Эштон. Да надо будет как-нибудь, наверное, купить потом себе акустическую. Многим людям не нужны деньги большие, а то умрут от алкоголя. Да. Молодость, кстати, точно, молодость тоже не вернуть ни за какие деньги. Ну, как бы, вернуть-то не вернуть, но все равно можно наслаждаться жизнью. Каждым моментом. Представьте, у вас там неограниченное количество денег, да? Вы там ездите по всему миру, отдыхаете. Это разве плохо? Это очень хорошо. Только бабки решают. Почему решают все? И не верьте, если говорят, что бабки не главное. Сейчас такое время, что только деньги у всех на уме. Данил, привет тебе от дяди Миши, от моего канала. Да, расти большим и здоровым. Вот. И слушайся папу. Папа плохому не научит. Да. Вот так вот. Да, Пасифик, дружище, абсолютно прав.
деньги у всех на уме. Ну, в принципе, да. Потому что сейчас жизнь такая, ребята, что деньги, деньги, деньги. От нас, от подписчиков тоже. Да, вот, от подписчиков, Данил, тебе тоже привет. Привет большой такой, прям вот такой вот, смотри, не помещается даже в экран. Какой огромный привет. Вот. Он говорит, спасибо, и тебе тоже привет передает. Спасибо, Данил, спасибо. Наталья, Стена, привет всем. Привет, Наташ, привет. Рад, что зашла. Да, пальцы вверх не забываем ставить. Угу. Так что, ребят, как бы обидно не было, банально. Ну, бабки сейчас самое главное в нашей жизни. Ну, чё. А кому-то да, кому-то лучше их в руки не давать. Потому что люди начинают с ума сходить от больших денег, да? Кто-то там, например, в лотерею выиграл. И все у него. Какой у тебя рекорд людей в чате? Ну, если ты понял меня. Я понял. Рекорд, ну, где-то около 40 человек в тот раз сидело. Чуть поменьше, где-то 35. Так вот. Ну, они быстро ушли, они с другого канала зашли рейдом так. Забежали, лайков понаставили и убежали. Вот и некоторые тут остались, например, Саша, вот, Александр С. Вот Саша тут остался, да. Ого. Не знаю, сейчас он тут, нет? Александр. И вот каждый стрим он, Александр. Каждый божий стрим, каждое видео, которое я скидываю днем на канал, он постоянно. Я тебе лайк поставил. Спасибо, Жень, спасибо. Вот. Давайте споем песенку «Жиган». Знаете, споем «Жиган». Петлюры. Никто не против? Я думаю, никто ж не против, правильно? Нифига себе, у меня что, почти задержки, что ли, нет? Обалдеть, я ж открывал вторую вкладку. Вот это уже интересно. Погнали! Споем «Жиган», нам не гулять по воле и не встречать весенний праздник май. Споем о том, как девочку-пацанку ночным этапом угоняли в дальний край. Споем о том, как девочку-пацанку ночным этапом угоняли в дальний край. О боже мой, и кто тебя фалует? Начальник лагеря или старый уркаган? А может быть, ты подалась на волю и при побеге по тебе пальнул наган? А может быть, ты подалась на волю и при побеге по тебе пальнул наган? И ты упал, кровью обливаясь, упала прямо грудью на песок. И по твоим кроваво-русым косам ступил чекиста кованый сапог. И по твоим кроваво-русым косам
моя пацаночка, взглянуть. Споем жиган, нам не гулять по воле и не встречать весенний праздник май. Споем о том, как девочку пацанку ночным этапом угоняли в дальний край. Споем о том, как девочку пацанку ночным этапом угоняли в дальний край. Кто не был у меня в гостях, забегайте, да, ребят, забегайте. Вот, к Пасифику. Да. Эх, я бы сейчас с тобой спел, да не слышит никто, кроме жены. Радуйся, что у тебя есть жена. У меня была жена, но разбежались. Как в море кораблей. О, Пахан Паханович, здорово тебе, здорово, дружище, здравствуй, здравствуй. Давно у тебя не было. Здравствуй. А были, Валя, у тебя такие моменты, когда струны были сильно натянуты, они тобой чпоньк. Вот так вот, да? Вот. Это когда у меня была гитара акустическая, такая древняя, там струны дубовые, короче. А не было же вот этот, именно настройка под определенный лад. Настраивали по слуху. И да, вот, что-то не дотянуто, надо дотянуть. Было, было. Сейчас-то все в тональности настраивается в оригинале, вот она там. Все эти струны, есть программа там, и все, ты уже никак не попутаешь, не перепутаешь. Конечно, Жень, было, вот. Я вот 4-й год живем, расписан 2 года вот будет. Ну, я рад, Артем. Да я уже, в принципе, плыву по течению, я, ну, будет. Как бы. У меня есть для кого жить, у меня дети есть. Вот. Ну, они, правда, не со мной. Но... Не, ну сейчас вот один со мной на целое лето приехал, средний Владик. Вот. Ну, вот так вот. Так что, Жень, были у меня такие моменты, были. Струны лопались. Ну, вот. Да, дети это главное, кстати. Да, абсолютно верно. Потому что вот все ищут, да, в чем смысл нашей жизни. И снова здравствуйте. Оленька, и снова здравствуйте. Что-то вы заходите, здороваетесь и бегаете. Не знаю. Ну, наверное, дела. Вот я говорю, Артем, потому что многие, да, вот ищут там паблики всякие, вот эти вот. Смысл жизни. В чем? Все ищут. Смысл жизни в детях, потому что у нас все конечно, вот в нашей жизни все конечно, да? Мы умрем, но надо продолжение рода после себя оставить, чтобы чья-то своя кровь текла в чьих-то жилах. Вот и все. Мы с мужем 14 лет в апреле было. Ого, вот это да, вот это прям уже, да. Да, в детях смысл вот в чем. Абсолютно. Ну это... Александрес. Саш, ты что-нибудь написал? Санька, спасибо за полтинник. Спасибо, Саш. Спасибо огромное, дружище. Спасибо. Да, спасибо, Саш. Спасибо. Не, ну серьезно, от души за полтосик. Вот. Оставляем продолжение свое. Конечно, потому что, ну, в чем еще смысл жизни? Мы все равно умрем, ребята. Так что надо... Плодитесь и размножайтесь, как говорится, да. Дети – это смысл нашей жизни. Но нету больше никакого смысла в нашем существовании. Вот. Продолжение человеческого рода, вот и все. Ну, это мое мнение. Ну,
многие с ним соглашаются, кстати. Потому что если задуматься, чего мы существуем, ну, я существую, там, живем, любим, там, туда-сюда, мы умрем все равно. Вот. Когда, может быть, когда-нибудь появится, мы станем жить до там, лет по 300, по 500, тогда вот другой смысл появится. Вот. Я еще рано думаю. Да я просто говорю, Оленька, просто. Ваня, здравствуй, дорогой, здравствуй, Ваня, здравствуй. Катя тут, теперь ты, видать, с работы освободился. Рад приветствовать тебя, Ваня. У нас в описании канала тоже есть донаты, карта Приватбанк, сегодня гляну. Я не знаю, Артем, я сегодня был, я не видел. Вот, Катя. Катя ждала Ваню. Я понял. Здравствуй, Ваня, здравствуй. Так что вот так вот. Ребят, это мое мнение, что смысл жизни нашей, он только в детях. Нитрум Лайф. Тоже привет. Здравствуйте, Нитрум. Здорово. Спасибо, ребят, что заходите ко мне. Спасибо. Катерина. Давайте я вам снегири, что ли, спою. Спеть вам снегири. Трофим. О канале нажми, есть там все. Нет, Артем, это понятно. У меня вот, например, в описании сейчас к стриму есть это самое. Ссылка на донат, понимаешь? Вот сейчас Саша мне сдонатил, Артем мне сдонатил. Вот. Давай, за окошком. Поем. Снегири. Погнали. За окошком снегири греют куст рябиновый, наливные ягоды рдеют на снегу. Я сегодня ночевал с женщиной любимою, без которой дальше жить просто не могу. Я сегодня ночевал с женщиной любимою, без которой дальше жить просто не могу. У меня своя семья, жизнь давно очерчена, но себя не обмануть, сколько ни хитри. С этой женщиною я словно небом венчанный, и от счастья своего пьяный до зари. С этой женщиною я словно небом венчанный, и от счастья своего пьяный до зари. Я гляжу в ее глаза, словно море синее, и, прощаясь у дверей, обнимаю вновь. А рябина на снегу плачет белым инеем, как продрогшая моя поздняя любовь. А рябина на снегу плачет белым инеем, как продрогшая моя поздняя любовь. За окошком снегири греет куст рябиновый, наливные ягоды рдеют на снегу. Я сегодня ночевал с женщиной любимою, без которой дальше жить просто не могу. Я сегодня ночевал с женщиной любимою, без которой дальше жить просто не могу. Без которой дальше жить просто не могу. Такая офигенная песня, прям вот «Снегири», да. Просто офигительная песенка.
Маргарита, привет тебе. А что, серьезно, твоя любимая песня? Ну, теперь буду знать. Вот, кто там пальцы вверх не поставил, ставьте пальчики, лайки, там, лайки, дизлайки. Не, дизлайки, в принципе, не надо, но, в принципе, кому как. Вот такая песня, да. Та-ра-та. Нитрум Лайф тоже что-то зашел и молчит. Может тут, не знаю, я не знаю. Тара-тара. Что-то... А... В смысле? Какие еще дизлайки? Здесь хейтеров нет. Тём, постоянно. Вчера вот эфир закончился, у меня 2 диза было. Я не знаю, кому не нравится. Сука, выйдите, ну скажите, что тебе не нравится и что не нравится. Ну ладно, в принципе. Ольга Зыкова. Всем пока, с меня лайк, я побежал. Оленька, спасибо, что заходишь на мои трансляции. Огромное спасибо. Забегайте чаще. Пока нет. Ну будут, вот. Саша, да, кстати, спасибо за 50 рублей, спасибо огромное. Вот. Пока нет. Я тебе говорю, пассив. Будут. Обязательно будут. Мелочь, вот это она мелочь, но все равно как-то, я не знаю, чуть-чуть неприятно. Ишь модераторов назначь. Миш, модератором назначь. А, тебя что ли? Пока модераторов, у меня сейчас 2 модератора, мне хватает, потому что тут народу больно нет. Ребята все сидят свои, никто там матерными словами не кидается, так что вот так вот, как бы вот так. Значит, надо найти и отхейтить. Кого, Артем? Кто минусы ставит, что ли? Да не меня. А чё? Я не понял, Пасифик. Ты вообще скажи свое имя, а то Пасифик. Я привык всех называть по именам, ну, приближенно. Приближенно. Я тебе говорю, пока вот народу, видишь, чат потихонечку идет, когда будет, надеюсь, когда-нибудь у меня будет. О, Леха. Все, понял, Леха. Меня зовут Михаил, мне 37 лет. Саратовская область, Дергачевский район, Российская Федерация, планета Земля, Солнечная система, галактика Млечный Путь, 3-я планета от Солнца. Да. Без ложки дегтя тоже скучно. Саш, да что скучно? Да, в принципе, ладно. Так, что у нас там? Господи, это вообще кто? Непонятно. Мне 36. О, Мишань, а про донат какую самую большую тебе жертвовали? Жень. Катерина, не обращай внимания. Жень, ну вот полосочка идет снизу. Вот, кстати, Ваня, он тут сидит. Благодаря ему я себе купил вот эту вебку, которая сейчас у меня. Вот он, Иван Белиловский. Вот. Я так понял, будущий муж Екатерины твой, да? Или уже настоящий? Вот, благодаря ему, да, 9 тысяч он мне задонатил. Вот. Сколько лет тебе, Мишань? Артем, мне 37. Было в июне. Ладно, дядя Миша, пойду я спать, удачного стрима. Я тебя, Маргарита, не называй меня дядя Мишей. Дядя Миша. Беги. Отдыхай, да. Пусть тебе приснятся. Ну, пусть тебе приснятся. Аж одного гадка с Викой. А что так, Жень? Где Женя? Да, вот он еще сидит, походу. Вот она же, бегущая строка, там все видно. Год собаки, рычит, ругается. Да, год собаки, 1982 год. Пишу вопрос в квартире, ты в двухкомнатной или трех? Двухкомнатной, Жень. Двухкомнатная квартира, туалет, ванна, кладовка, балкон. Ну, вот.
Да. Вот. Евгений, ты случайно не следователем работаешь? Что-то прям допросы какие-то вообще, я не понял. Опросы, вопросы, дядя Миша. Эх, Маргарита. Ну ладно, я запомню, я тебя запомню, дядя Миша. Домашние животные есть? Точно, походу. Какой-то следователь составляет там. А мы в частном доме живем. Вот вам везет, Артем. Если бы я в частном доме жил, я мог бы петь после 11. Вот. Хотя сейчас время. Что сейчас время? 21:09. Еще 2 часа можно петь. Скорее всего, вы уйдете, вам надоест. Домашних животных? Нет, домашних животных нет. Был кот, что-то убежал и не вернулся. Вот так вот. Такие вот пироги, ребята. Ха-ха, смешно. Не, ну серьезно, Жень, ты такие вопросы задаешь. А домашние животные, там, а сколько тебе донатили, там, а это самое, а туда-сюда, шурум-бурум, сколько тебе лет. Имена, явки, пароли, там, туда-сюда. Каким следствием можешь стекла на балконе? Привет, Михаил, как мама? Мама, вон она. Здравствуйте, тетя Свет. Здравствуйте. Какая тетя Света? Мать Артема. А, Да. здравствуй, Света, здравствуй. Мишаня, а это ты днем завтра будешь что-нибудь? Мам, ну осторожно, сейчас упадет вебка и все. Здравствуй, Светочка. Мишаня, это ты днем завтра будешь что-нибудь? В смысле что-нибудь? Я завтра буду днем. Жень, что-то я не понял. Вообще, я что-то не понял. Вот я. Ничего, пополнела. А то была как... Мам, это... Для Светы говорю. Ну да, больше никого тут людей нет. А ну ее пусть не слушают. Ну ладно, пока не буду тебе мешать. Я-то думаю, что изменилось? Ты вебку купил? Да, Паханович. Снимать будешь что-нибудь? Жень, у меня, короче, программа есть. Ну, в смысле, я пою там. Смуил называется, караоке бай Смуил. Я пою, ко мне присоединяются люди. И получается, вот как сегодня, да, вот это с Екатериной мы спели. У меня там, если мне нравится, я это, значит, все к себе там скидываю, а потом каждый день я скидываю сюда по песенке. Вот. У меня там на месяц график, короче, на месяц у меня этих видео собралось, понимаешь? Вот. Маме привет. Мама, тебе там весь чат привет передает, но... Ну иди, сядь и говори. Сейчас скажу, как будто тебя не слышат. Светочка, ты у нас не приходишь обтать? Да весь чат вообще... Она ходила часто. Ну и желаю всем всего хорошего. Здоровья, долгих лет жизни. Но здоровье можно долго сохранить, если за ним ухаживать. Как цветок, поливать надо. Как маму зовут? Наталья Николаевна. Секрет молодости могу сказать. Я ко многим вещам, особенно к младшим, отношусь вообще, как будто их я не замечаю. Все. Больше надо отдыхать, больше на свежем воздухе быть. И так сохранить, как я. А сколько мне лет, я могу сказать, не скрывая. Мне 65 лет. Надо так сохраниться, как я сохранилась. А те люди, которые приносят неприятность жизни, от которых просто настроение пропадет, я думаю, их надо исключить из своей жизни. Вообще не общаться с ними. И забыть все прекрасно и хорошо. Спасибо вам большое, Наталья Николаевна. Наталья Николаевна, живите долго, здоровья вам и счастья. Большое спасибо. Всего самого хорошего всем. Пахан, я-то думаю, что изменился, ты вебку купил. Да, я купил вебку благодаря вот людям, которые на данный момент здесь, Екатерина и Ваня. Вот. Спасибо. Да, ребят, вот такая вот мать у меня. Она может сидеть, я не знаю, часами просто сидеть и... Наталья Николаевна, здоровья вам, очень молодо выглядите. Здравствуйте, здоровья и всего. Да.
Мы с ней еще поем, Жень, кстати, да, ты не поверишь, мы с ней еще поем. Вот ребята тут, которые давно сидят со мной, не первый, так сказать, стрим, они знают, что мы поем с матерью. Ладно, извини, мешать, помогать. Пойду, пока. Жень, не вопрос. Спасибо, что зашел. Спасибо, дружище. Я люблю людей, которые вот сказал, он зашел. Спасибо. Я понимаю, у всех реальная жизнь. Ну, вот спой, Уголек. Я тебя сколько, Артем, звал? Ты где там был? Я там твою хотел спеть, там, не знаю. Артем. Вот спой, Уголек. Уголек. Пока, хорошо. Завтра будет стрим? Женя, у меня каждый вечер стрим. По Москве это получается 18:30. Максимум 19. Вот. Вот так. Хорошо, пока. Давай, Жень, спасибо, что зашел. Заходи еще, я надеюсь, тебе понравилось. Вот. Я надеюсь, это не последний раз я тебя тут увижу. Чат, привет. Да, ребята, всем привет. Кто там не поставил лайки, ставьте. Так, короче, пойду я дымну. И мы продолжим. А вам еще что-нибудь включу. Такс. На чем мы остановились? Ой, не так. Ага, танцы на стеклах. Так, мы это, значит, смотрели. Считаем дальше. Максим. Танцы на стеклах. Тулула. Не будем ее. Потом как-нибудь. Тулула. Вот это вот. Ты далеко. Вот гадина. В смысле гадина? Сейчас я спою. Я что, ухожу совсем, что ли? Ну ты что, Артем? Я сейчас вернусь. Может, жадина, может, гадина, не знаю. Ну, попробуем эту песенку веселенькую. Николай Басков, Таисия Повалий, да? Я прошел все дороги, я тебя искал так долго. Ты холода и тревоги вдруг развеяла, и я цветы. Только мне их подари. Для тебя лишь только я сгораю. Знаю, сердце мое растает, тает. Я знаю, ты далеко. Между нами города. Я с тобой навсегда. Ты единственная любовь моя. Я знаю, ты далеко. Между нами города. Я с тобой навсегда. Любовь моя. Навсегда. Сколько дней пролетело, мы не видели с тобою век. Знаю, сердце хотело, чтобы выпал первый снег. Я тебе его дарю. Для тебя лишь только я сгораю. Знаю, сердце мое растает, тает. Я знаю, ты далеко. Между нами города. Я с тобой навсегда. Ты единственная любовь моя. Я знаю, ты далеко. Между нами города. Я с тобою навсегда.
Я знаю, ты далеко. Между нами города. Я с тобою. Ты далеко. Я знаю, ты далеко. Между нами города. Я с тобою навсегда, навсегда. Ты единственная любовь моя. Так, это кто вообще? Ха-ха. Талантище. Талантище. В смысле? Девушка? Я не знаю даже, кто это. Ко мне присоединяются случайные люди, Лех. Присоединяются вот в программе. Программа называется «Караоке by Smile». Сережа, если тут, напиши название программы. По-английски. Smile. Вот, и там я уже 3-й год в этой программе. Ну, вот как-то так, ребят. Совершенно случайно про нее узнал. Ну, пою потихонечку. Там пел я, если покопаться у меня на канале, там можно найти, я пел с Сосо Павлиашвили и с Басковым я пел, да. Нет, Сосо Павлиашвили. Ну да, Сосо Павлиашвили точно пел. Вот они там тоже сидят. Да там очень много всяких. Даже Павел Воля там сидит. Ну как они сидят? Они спели песню, им бабок отбашляли и все. У них эта песня сохраняется там года 2, она у них висит. У меня сохраняется там 7 дней. Мама, тебя прекрасно слышно, можно потише? А я с людьми общаюсь. Походу все убежали. Так вот. Походу все убежали. Ну да ладно. Артем, ты тут? А что, все ушли, что ли, я не понял? Реально. Обалдеть. Эх. Пой. Мариночка, ничего себе, какие люди, а. Миша, привет от Бодры. Привет, Марин, привет. Нифига себе. Ты первый раз же, да, ко мне зашла? Сразу поставь вот это вот дело под транслят. Короче, ладно. Привет тебе, Марин, привет. Я понял, кто, я понял. Как у тебя дела? Давно я тебя не слышал, ни в Зелке, ни... Пой. Как-то... Ну да ладно, давайте споем. Я закрою глаза, я забуду обиды, я прощу даже то, что не стоит прощать. Приходите в мой дом, мои двери открыты, буду песни вам петь и вином угощать. Приходите в мой дом, мои двери открыты, буду песни вам петь и вином угощать. Буду песни вам петь про судьбу и разлуку, про веселую жизнь и нелепую смерть. И как прежде в глаза мы посмотрим друг другу. И, конечно, еще мне захочется спеть. И
как прежде в глаза. Мы посмотрим друг другу, и, конечно, еще мне захочется спеть, и тогда я спою до слезы, до рассвета. Будет время дрожать на звенящей струне, а я буду вам петь и надеяться где-то, что не скажете худо никогда обо мне, а я буду вам петь и надеяться где-то, что не скажете худо никогда обо мне. Я закрою глаза, я обиды забуду, я прощу все, что можно, и все, что нельзя, но другим никогда, никогда я не буду. Если что-то не так, вы простите меня, но другим никогда. Видит Бог, я не буду. Если что-то не так, вы простите меня. Здорово, Сань. Марина, как же я соскучился по Смуилу, по дуэту с тобой. Да, нифига себе, обалдеть. Вот это да. Марин, я в Смуле песни загрузил свои. Ну как свои? У меня вот мельницу я загрузил свою, можно присоединяться. Ну понимаешь, да, заходишь ты в Смуил, ищешь песни, вот, присоединяешься к ним. А это ищут песню, вот особенно «Обнуляй». Там есть песня «Обнуляй» моя. Там еще, короче, песни. Мои песни. Вот. Как я как? Нормально, как видишь. Сидим, поем, днем работаем, вечером поем. Людям нравится, люди сидят на моих стримах, да, поддерживают меня. Вот. Я месяц лежу непрекаянно в больнице. Боже мой, обалдеть, что случилось? Ай-яй-яй-яй-яй. Тебе скорейшего выздоровления, Мариночка. Не, серьезно, правда, от души. Игнатов, вы что, в ближний свет, что ли, туда идти? Сейчас, подождите секунду, ребятки. Так, а чё, Марин, что случилось-то? Обалдеть. Неприкольно в больнице месяц. Звук. Да я знаю, Лех, я специально выключаю звук, ну, там сосед заходит, там, мать с ним разговаривает, я выключаю звук. Тара-тара-та-та. Так, все, походу все разби... Ох ты, пропуск кадров был, нифига себе. Значит, что-то тормозит вообще. Ужас, Марина, вы здорова. Конечно, Мариночка, я тоже эту девушку знаю давно. Обалдеть. Вот это да. Скоро с сыном, надеюсь, домой. Понятно. Дай бог выздоровления, да. Болеть это вообще плохо. Ну, мы люди, мы болеем, да. От этого никто не застрахован.
Обалдеть, 2 часа уже трансляция идет. Серьезно? Нифига себе. 9 человек. 9 человек? Да ладно, серьезно? Особенно, когда Ой, дети, да. Это вообще... Дети это... Это точно. Миш, мне 8-го рожать. 8 августа. Боже мой, сколько воды утекло, сколько я тебя не видел. Вот это ничего себе. Вот это поворот. Да, счастливых. Катюш, ну, там как бы с Ваней там раз-раз и тоже будете говорить так. Да, будем держать кулачки, действительно. А Ваня тут что ли? Ванек, ты где? Это мне беда, он сидит на попе и ноги свесило, а мне под нож. Кисарить будут что ли? Легких родов, мужики дураки. А чё это мужики дураки, я не понял. Почему мы дураки? Не надо, вот это вот не надо. Олеся вроде бы, да, я помню вчера. Лех, Олеся же твою супругу зовут. Мужики дураки. Не, ну как вот с чего такое? Почему вот так вот взяли, так и... Спасибо, ребят. Вот это ничего себе. Все будет хорошо, Марин, не переживай. Если она сама рожает. Под нож. Это кисарить тебя, Марин, будут, да, походу? Ой. Роды в любом случае счастливые, надо желать легких родов. Ну, понятно, понятно. Да, Миш. Мужикам спасибо, скажите, что под ножом оказались. Не, ну это Лех тоже как-то жестко прозвучало. Кисарить, значит, будут. Вон оно что. Мариночка, а у тебя же, я помню, какая-то песенка любимая была в моем исполнении, да? Давай, если хочешь, спою. Раз зашла. Мой муж тоже кисаренок. А, вон как. Я тоже не оттуда, откуда все появились. Нет, мне это радость. После 2 девочек 1 мужчина. А, вон как. Да, вот смысл нашей жизни, да. В детях. Я повторяюсь. Больше никакого смысла нет. Потому что наша жизнь конечна. Мы все равно умрем. Может быть, там через 1000 лет придумают лекарство от лекарство какое-нибудь, может, мы будем жить там, не знаю. Не как сейчас, где-то 80 лет, да? А будем жить там 500-600 лет. Может, больше. Но это будет... Мы это не увидим однозначно. А пока вот наша жизнь конечна, и надо радоваться каждому мгновению. Давай петлюру. Марин, какую именно песню? Потому что у меня там «Темная вода» появилась песня. Вот ребята слышали. Петлюра. Что еще? Не знаю. Ты напиши, что, я спою. Вообще не вопрос. Вообще прям. Как 2 пальца вот так сделать, щелкнуть. Мне не трудно. Мне никогда не трудно было петь.
Ты же знаешь, в Зелке, что, 5-й год. Напиши, Марин, что именно из Петлюры? Сейчас дождемся ответа Марины и споем. Спасибо мужикам. Лех, ну и девушкам спасибо, конечно. Если бы не они, нас бы не было. Он ахнул. Миш, я мужу сказал спасибо, но когда он услышал приблизительный рост и вес сына, он ахнул. Ясно, ясно. Марин, какую песню Петлюры? Ты, наверное, может, прослушала или что? Ты одна стоишь у клена. Ага. Ты одна стоишь у клена. Вон оно что. Кстати, очень давно не пел. Очень. Вот прям очень. Так, это новое, или что? Или... О, да. Нет, не в этой стране. Богатырь. Вон оно как. Дай бог, все будет хорошо. Это по-любому. Так. Так. Сейчас, ребят, подождите. О, Настенька. Я забыл ее сейчас. Недаром люди говорят, что и любовь бывает горькой. Ну ладно, погнали. Так, давайте мы ее сейчас сразу перебором начнем. Ты одна стоишь у клена, рвешь руками лист зеленый, а в душе твоей тоска. Слезы с глаз твоих слетают, в бездну слезы улетают. Ты стоишь совсем одна. Жизнь бывает так жестока, вмиг ты стала одинока, и болит твоя душа. Ты пришла к нему зеленым, мать тебе открыла в черном. Ты без слов все поняла. А ведь недаром люди говорят, что и любовь бывает горькой, и вместо свадьбы траурный наряд. А ты еще совсем
снится. Не успела с ним проститься. Ты кричишь: прости меня. Ты прости, что отказала, не смогла, не удержала. Ты проснись, открой глаза. Но слова теперь как ветер, и не сможет он ответить, не услышит он тебя. Плачешь ты над его телом, ты совсем не так хотела. Ты кричишь: прости меня. А ведь недаром люди говорят, что и любовь бывает горькой. И вместо свадьбы траурный наряд. А ты еще совсем девчонка. А ведь недаром люди говорят, что и любовь бывает горькой. И вместо свадьбы траурный наряд. А ты еще совсем девчонка. И вместо свадьбы траурный наряд. А ты еще совсем девчонка. Блин, я ее давно не пел, оказывается. У меня в тетрадке там еще попеть, оказывается. Там их, блин, этих песен. Марин, ты со мной пела в палате, там ничего, на тебя косы там не глядят, особенно если ты... А, акушерка прислушалась. А, ты без наушников? Акушерке привет. Ай. Да, Марина. Спасибо, что зашла. Ты же первый раз, наверное, меня, ну, тем более на компьютер. Ну, я же с компьютера сейчас стримлю. Вот, не как раньше с телефона. Что, все разбежались или все заслушались? Я не могу понять. Браво. Да ладно, я тебя умоляю. Браво. Какой браво? Так, налажал. Спел так, пойдет, короче. Умный не скажет, дурак не поймет. О, блин, кресло бы. Миша, она старая. Это вот к чему ты это сейчас, Марин? Нормально спел, Миша. Спасибо, ребят, спасибо. Спасибо, Екатерина. Да спасибо всем, что вообще присутствуете на моих стримах. Вот. Давай из тех, которых давно не пел. О, как. Серьезно? Все было шик. Ну, со стороны виднее. Давайте попробуем это. А потом назовете название, скажете.
Угадайте. Конечно, все ее знают, эту группу. Сейчас буду ложать, потому что я давно не пел. Ты подойди поближе, присядь со мною рядом. Я не могу тебя так долго ждать. Как быстро ночь промчалась, и губ слияний нежных мне больше никогда не испытать. Ты подойди поближе, почувствуй, что я рядом. Пойми, что никуда я не уйду. Позволь мне насладиться твоим влюбленным взглядом. Но где еще такую я найду? Как мне сегодня хочется только с тобой рядом быть, скрасить твое одиночество, только тебя одну любить. Я прошепчу тебе ласково, нежной рукою обниму. Солнышко, ты мое ясное, я не отдам тебя никому. Ты подойди поближе, поговори со мною. Я так хочу услышать голос твой. Я так хочу сегодня забыть о всем с тобою, в объятиях самой нежной и родной. Ты подойди поближе и будь сама собою. Я не могу тебя так долго ждать. Как быстро ночь промчалась, а нам еще с тобою еще о многом нужно помечтать. Как мне сегодня хочется только с тобою рядом быть, скрасить твое одиночество, только тебя одну любить. Я прошепчу тебе ласково, нежной рукою обниму. Солнышко, ты мое ясное, я не отдам тебя никому. Как мне сегодня хочется только с тобою рядом быть, скрасить твое одиночество, только тебя одну любить. Шепчу тебе ласково, нежной рукою обниму. Солнышко, ты мое ясное, я не отдам тебя никому. Да, можно было потом перебором еще раз спеть. Да, кто там говорил? Да, руки вверх, что ли, Лех? Спасибо. Надо поднимать старые Мишины записи. Смотрите, какие он хорошие. Смотрите, какие они хорошие. Да, еще и в голове там много, Артем. Что-то мне прям самому уж понравилось. Да я говорю, будет компьютер, Артем. Ты представляешь, сколько можно будет петь под минус? Сколько я под минус знаю, ну, сколько я песен знаю, но я их не могу на гитаре, понимаешь? Слова не помню. Вот. И аккорды. Вот. Еще и Чичерину блюдца. Ой, Марина, а я эту не знаю. Чичерину блюдца. Но все со временем будет, со временем, по-любому. И вот кто из стареньких, я сейчас, наверное, уже, может, Настя сидит, вот, помнит, как я сидел, с телефона просто сидел и стримил. Вот с телефончика я сидел. У меня даже донат не высвечивался на экране. Но зато ребята донатили, да, сейчас все высвечивается, и сейчас ребята донатят по чуть-чуть. Вот. Наберем, либо заработаем, что. Вот. Заработаем, купим компьютер.
Это лишь вопрос времени. Потому что, ну, главное, что вам нравится, и все. Зачем смысл останавливаться? Я не буду останавливаться. Надо достигнуть. Вот. На тетрадях много, очень много. На тетрадях много, очень много. Так что вот так вот. Главное, что вам нравится. Спасибо за руки вверх. Да вам спасибо всем, что вы сидите и слушаете меня. У меня смули есть. Смули есть. А что, это блюдце Чичерина, что ли? Или что? Так, Алёшка у тебя. Потому что есть Алёшка у тебя. Блин, Алёшка. Я не знаю, мне кажется, она у меня или нет. Что-то опять YouTube, что-то не помню. Алёшка. А, точно, Ваня, если тут он заказывал, мне задонатил, давай Алёшку. А я ее не нашел. Потом я спел ему Алёшку Петлюры, а потом я ее нашел себя в тетради. Точно, она у меня есть. Где-то. Да это я помню, да, помню. Екатерина, помнишь, да? Ну, сидели-то вместе. А вот. Да-да-да, было дело, было. Так, Алёшка, где он? Вот и не надо, ты умеешь удивить, и не каждый человек дано так преподнести себя. Да, Миш? Чё вот не надо, Марина, что-то я не понял. Ну да ладно. Так, ну, наверное, не в этой тетрадке, не в этой, наверное, тетрадке. Нет, не в этой, сейчас посмотрим в той. Алёшка. Да, я здесь. Ну вот она, в принципе, песня, но я не знаю, я ее спою, потому что я ее очень давно не пел. Я не знаю, ребята, мне кажется, она у меня не получится. Так, ее надо, наверное, перебором. Походу, я ее вообще ни разу не играл. Зачем-то списал. Любишь ты Алёшку больше, чем меня. Алёшки, ты вздыхаешь зря. Алёшки, все твои мечты только о Серёге позабыла ты. И без Лёшки жизнь твоя пуста. Ты еще совсем наивна и чиста. Наблюдаешь ты за ним издалека. Только между вами слез река. Потому что есть Алёшка у тебя. Алёшки, ты вздыхаешь зря. Алёшки, все твои мечты только о Серёге позабыла ты. Потому что есть Алёшка у тебя. Алёшки, ты вздыхаешь зря. Алёшки, все твои мечты только о Серёге позабыла ты. Не висит
плакат мой дома на стене. Ты уже не помнишь обо мне, и подружкам ты боишься рассказать, как Алешку ты не хочешь потерять. И стоишь ты рядом в 2 шагах, и не скроешь слезы на глазах. Ты не знаешь, как ты далека, только между вами снова слез река. Потому что есть Алешка у тебя, Алешки, ты вздыхаешь зря. Алешки, все твои мечты под Сереги позабыла ты. Потому что есть Алешка у тебя, Алешки, ты вздыхаешь зря. Алешки, все твои мечты только Сереги позабыла ты. Что-то не то, короче, не знаю, может то, может не то. Больше, чем меня, Алешки, ты вздыхаешь зря. Алешки, все твои мечты позабыла ты, и без Лешки жизнь твоя пуста. Ты еще совсем наивна и чиста. Издалека тут вами слез река. Потому что есть Алешка у тебя, Алешки, ты вздыхаешь зря. Алешки, все твои мечты только Сереги позабыла ты. Потому что есть Алешка у тебя, Алешки, ты вздыхаешь зря. Алешки, все твои мечты только Сереги позабыла ты. Во, вот в ми надо будет тональность спеть. Сейчас, секунду, ребятки, сейчас я прям 5 секунд отлучусь и все. Так, вот, тут так, где ручка, Владик? Найди мне ручку, чтобы ре. Нет, дай записать, что в СМИ надо ее петь. Пишет? Или не пишет? Пишет. Мне надо только 2 буковки написать и все. Потому что я пою в 2 тональностях, в ми и в ре. Вот, так. Вот эту песенку мы будем в тональности ми петь, да. Я сначала в ре ее спел. Вот. Она не получилась. Так что будет, заработаем на комп, будет вообще еще весело. Ну, если компьютер у меня когда-нибудь будет, вообще будет нормально. Можно будет и... Хотя игры, мне кажется, ребята, вот мои подписчики, да, вот вы, то бишь, не поймут, наверное, люди меня. Хоть пусть у меня народа мало, но зато все свои, зато всем нравится. Миш, даже сынок уснул. Вот видишь, как полезные песни в твоем исполнении. Марин, ну ты же знаешь, мне никогда не сложно было спеть. Вот, в Зелке сколько я пел. Сейчас я почти там не пою, потому что там некоторые нехорошие люди говорят, что типа надо тебе сначала на канал подписаться, потом зайти задонатить тебе деньги, а потом ты уже будешь петь. Вот такой поклеп идет в Зелке от некоторых людей. Что-то подвисает у меня ОБС-ка. Чуть-чуть. Только телефон на животик не клади. Да. Мне никогда не трудно спеть. Марин, ты же знаешь, сколько в Зелке ты меня знаешь, и я постоянно пою. Теперь вот у меня появилось новое увлечение. Это вот ребята с Ютуба тут меня смотрят. Пусть
Пусть мало народа, ну как мало, ну все равно они свои, действительно. И главное, меня тут не перебьет, как в зал рации. Нет, только наушник. Ага, ну-ка. Ты хочешь последнюю ручку убить, да? Да. Молодец. Так, пойду я, наверное, Миш, пошли, они все на сук сосед. Да. Вертел я на оси вас, милый друг, а осью был мой детородный орган. Вот как бы вот так. Так, короче, я пойду дымну и вернусь. Вот. И вернусь. Нет, Мих, надо старые записи поднимать, я только рад их слышать. Артем, да, господи, знаешь, сколько можно песен поднять просто вот, зайдя куда-нибудь там на сайт с минусами, тех же про армию, их тысячи просто, они все трехаккордные, ну максимум четырехаккордные. Я говорю, если бы у меня было много подписчиков, если бы я реально зарабатывал с Ютуба, ну что тут скрывать, я бы занимался бы ну, занимался бы этим. А сейчас это просто мое хобби. Понимаешь, я отвожу душу. Вот. Так что вот так. Их миллион этих песен. Про войну, там, про Чечню, про Афган, там, я не знаю. Их миллионы. Они все разные, как бы. Но аккорды одни и те же. Вот. Что там говорить? А если под минус, сколько можно? Миллиард их спеть. Вот так. Все, я пошел курить. Так. Вот паровоз. Ну что, я пойду покурю. Да. Сейчас я приду. Ну, так, ты далеко, значит, дальше, значит, ты далеко было. Dальше смотрим. Надо завтра еще скачать что-нибудь сюда. Так, ты далеко. Вот это вот. А, вот Чичерина ты говорила, да? Сейчас я тебе Чичерину Тулула включу. Марин, хочешь включу тебе Тулула? Не, ну ты спел «Руки вверх» уже радостно. Спеть тебе? Ну, Марин, включите Тулула, Тулула, Тулула. Пойдет такая песенка? Чичерина. Я с девушкой там не помню, с кем пел ее. Сейчас мы Марининого ответа дождемся и пойдем дымить. Мариночка. Походу стрим виснет. Я заходил к себе, потому что на эту самую, на трансляцию. Ну, короче, ты помнишь. Да, ладно, короче. Видать. Постой, паровоз в моем исполнении. Не, я даже слов не знаю. Ладно, короче. Ух ты, ёкарный баба, куда я нажал. Так, Тулула я включу, послушайте. А я пока пойду подымлю. Я стою на краю, на обрыве над рекой. Не могу пошевелить ни рукой, ни головой. Защемило сердце, мне в голове замкнуло. Мне осталось только петь то, что ветром в голову надуло. Тулула, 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 в голове моей замкнула ла. Тулула, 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 ветром голову надуло.
и не хромой. Моя мама запретила возвращаться мне домой. Моя левая нога с края соскользнула, и осталось только петь то, что ветром голову надуло. В голове моей замкнула Тула, тула, ту-ту-тула, ветром голову надула, ла-ла-ла. Тула, тула, ту-ту-тула, в голове моей замкнула Тула, тула, ту-ту-тула, ветром голову надула ла-ла-ла. Блин, а так песня быстро кончилась, оказывается, нифига себе. Обалдеть. Так, что у нас? Боже ж ты мой, обалдеть, 2 часа 35 минут. Я раньше удивлялся, когда смотрел стримеров, как можно 3 часа стримить, как? Вот так вот, оказывается. Не, максимально у меня был рекорд на днях. 5 часов 16 минут, что ли, или 26, потому что я 3 часа попел песни, думаю, ну все, ребят, хватит, потому что уже время как раз было 11, с соседями, как известно, я не хочу ругаться, а кто-то сказал, говорит, а давай пообщаемся. Не, я говорю, я могу пообщаться, но вам это не интересно? Нет, интересно. Вот. Я говорю, серьезно? И мы 2 часа еще сидели, просто общались с людьми, да. Вот так вот. Какие дела. Оренбургскую область все хают, что ли? С чего, Марин, с чего ты взяла? Это в Comedy Club там все Саратов обсирают. Мам, пошли уголек споем. Для Марины. И для всех, естественно, конечно. Уголек, будем петь? Ну, можно или не будем, или не хочешь? Вот. Сейчас мы споем, Мариночка, для тебя уголек, для всех присутствующих. Мама, тут девушки рожать 8 числа. Вот, я буду кисарить. Скажи что-нибудь ей. Марина, вот, с Оренбурга она. Ну, Марина, желаю тебе, конечно, благополучно родить. Это же прекрасно, когда появляется на белый свет новый человечек. Это же предназначено женщине для того, чтобы рожать. Она мать, и детей рожает для того, чтобы их воспитывать, любить и прочее другое. Ну, естественно, желаю, чтобы все роды были хорошо прошли. Все. Ну и здоровья желаю, всего самого хорошего. Короче, погнали песенку «Уголек». Уголек мой, уголек, на окурке стынет. Я не близок, не далек, ровно как и ты мне. Дым кружится в потолок по пустой квартире, и последний фитилек гаснет в моем мире.
Осенний туман в твоих глазах развеял обман и сердце в прах. Мне больше не жаль тебя. Сгорела душа, потух пожар. Говорят, что сердце знает, но время лечит. Нас куда-то унесет королева вечность. Ты ушла из моих снов, только шаль на плечи. Догорает уголек, он совсем не вечен. Осенний туман в твоих глазах развеял обман и сердце в прах. Мне больше не жаль тебя. Сгорела душа, потух пожар. Осенний туман в твоих глазах развеял обман и сердце в прах. Мне больше не жаль тебя. Сгорела душа, потух пожар. Здравствуйте вам, большого и крепкого здоровья, спасибо вам, то бишь тебе. Как же круто, блин, сейчас я расплачусь, спасибо. Марин, да мне никогда не сложно спеть для хороших Слезы людей. снимать стресс и очищать душу. Так что плакать иногда надо. Для здоровья полезно. Чтобы что накопилось, вот эта вот какая-то энергия такая, ну, в общем, ну, что нужно вылить ее, как-то выливать ее надо. Выталкивать из себя ее надо. Катерина, спасибо за смайлики, спасибо, да. Спасибо огромное. Доброй ночи, Михаил Юрок, здорово тебе, братан, здорово. Здравствуй, дорогой, здравствуй. Пересесть на центр. Опачки. Можно еще для Марины с мамой, плиз. Везет, отдыхаешь, я вот на работе до утра. Юр, я днем работаю, ты же знаешь. Ну, я днем работаю. Мне зашла акушерка, смотрела и слушала со мной. Да хоть все смотрите, мне что, жалко, что мне наоборот. Зрители. Значит, есть к чему стремиться, значит, не просто так я все это делаю. Вот. Да на сутки оставили, сволочи. Ничего себе, Юрок, блин. На уж. Помню, в Москве у нас был, когда оврал. Сколько мы там, 2 или 3 суток вообще не спамши, ничего. Я так тоже только днем 2 через... Я понял. Не знаю, о чем мы сможем с ней еще спеть. Мам! Тебя просит еще Артем спеть что-нибудь со мной. Или что, ты не хочешь? Не знаю, я не против. Сейчас до 3 догоним. И хватит, наверное, на сегодня. 3 часа, обалдеть. Вообще не пролетели незаметно.
3. Обалдеть. Как такое может быть? Миш, давай фиксики. Какие фиксики? Марин. Господи, что за фиксики? А кто такие фиксики? Большой секрет. Это что же? Что-то новое, что пели. Я не знаю, что мы пели с тобой еще. Что-то новое. А еще песни пели это. А вот. А, береза! Точно! А, да. Ой, Мариночка, сейчас ты, наверное, точно расплачешься. Но слезы очищают душу, да. Снимать стресс. Да, я тоже. Да, я тоже. Ладно. В теплой компании с удовольствием. Катерина совершенно правильно. Вот. Далеко за речкой рос кудрявый клен. В белую березу был тот клен влюблен. А когда над лесом ветер затихал, он березе тихо песню напевал. Белая береза, я тебя люблю. Ну протяни мне ветку свою тонкую. Без любви, без ласки пропадаю я. Белая береза, ты любовь моя. Она игриво шелестит листвой. У меня есть милый ветер полевой, и от слов от этих серый клен дрожал. Лишь березе тихо песню напевал. Белая береза, я тебя люблю. Ну протяни мне ветку свою тонкую. Без любви, без ласки пропадаю я. Белая береза, ты любовь моя. И однажды это ветер услыхал. Страшной злой силы он на клен напал. И в неравной схватке пал кудрявый клен. Только было слышно через слабый стон. Белая береза, я тебя люблю. Ну протяни мне ветку свою тонкую. Без любви, без ласки пропадаю я. Белая береза, ты любовь моя. Далеко за речкой рос кудрявый клен. Белую березу был тот клен влюблен. А когда над лесом ветер затихал, он березе тихо песню напевал. Да, вот такая песня, да. Ты бросай курить, видишь, ты... Кто сказал, что я курю? Кто сказал, что? Я сказал, что ты куришь. Что это такое? Ну, Миша, еще что-то новое споем. да подожди, ты выдохнуть-то хоть дай. Че, все, люди пишут. Все, как все? Ты что? Это что такое желтенький такие? Это там смайлики всякие, приветики, розочки всякие, там не знаю.
Да. Это как бы нам. Нет, это, знаешь, это Владимиру Вольфовичу Жириновского. Ну, конечно, нам. А кому? Да. А Левош Жириновский любит маленьких мальчиков. Ты знаешь, вот за это меня могут заблокировать. Вот за это, вот за твой бред. Ну ты же его любишь, Кого уважаешь. любишь? Жириновского про его слабости сказал. Пиздец просто. Ну ты, мамань, вот как скажешь, как в трубу пернешь, вот серьезно. Ну ладно. Ну чё, ладно, вот сейчас вот... Все, ничего такого, все. Все, ничего не случилось. Она не начала. Алевтина, привет тебе, привет. Ты, как обычно, либо на работе... А, ты же болеешь, да. Я уважаю Вольфовича. Да не будем о политике, Лёх. Саш, я не грубиян, просто сейчас YouTube охеревает, понимаешь? Он может канал закрыть на основании какой-нибудь мелочи. Вот, моему каналу 7 лет. Вот, 7 лет будет 20 августа. Буквально там, я не знаю, сегодня что у нас? Первое. Ну, грубо, через 18 дней моему каналу будет 7 лет. Вот, да, если бы в те времена вот начал бы вот этим делом заниматься, чем сейчас занимаюсь, у меня уже было бы, наверное, много подписчиков. Я думаю так. Мы не ругаемся, не думайте. С матерью мы не ругаемся, нет. Просто мы так с них на повышенных тонах разговариваем. Миша, ну-ка. Чё, Миша, ну-ка. Марин, продолжай. Вот. Бухнем. Да ну, Миш. Никто ничего не закроет. Лёх, поверь мне, некоторые песенки со Смойла я скидывал, они даже авторские права не накладывали. Просто блокируют видео, и мне страйк прилетает. Теперь я знаю, какие песни не скидывать лучше. Вы видели, это я почти угадал текст без звука. Нет, ну просто я говорю, что матери я сказал, что мамань, ну серьезно, могут это самое, страйк прилететь и пол... За чё? За чё? За... Ладно, все. Я дорожу просто своим каналом, да. Как бы новый открывать, если вдруг вот заблокирует канал. Я вас не соберу уже, все, никогда. Своих преданных зрителей. Ладно, короче, так. Видео данного не канал. Лех, понимаешь, если видео заблокируют, страйк прилетает. Один страйк, это полгода я стримить не смогу. Все. Полгода ждать невозможно. 3 страйка, блокировка канала. Все. А сейчас вот бывает такое, что там один канал был 5 миллионов подписчиков, страйк один прилетел, потом его сняли, потом бах, канал заблокировали. Ребята ездили туда, где там офис YouTube, им даже ничего не объяснили. С России ездили туда. Вот. Да не буржуя, мы с ней так разговариваем, ребят, ну чё, все нормально. Так, о, 2.52. Да. Такие дела. Да, блин, напился я прям сегодня от души. Чё ты? Кого ты там все смотришь? Что я? Так что вот так вот. Я не знаю, может я ошибаюсь, но как бы. Если это сейчас вот с совета Саши я начал вставлять, когда я перекуриваю, я вставляю свои видео. А раньше YouTube умудрялся даже на мое пение, я вот, например, пою песню, да, какую-то, ну, известного автора, те же «Руки вверх», они даже умудрялись на эти стримы вот, накладывать права авторские. Но так как у меня нет 1000 подписчиков, это раз.
Во-вторых, у меня нет 240, ну, чтобы монетизация включилась. Я не могу сейчас оспорить это все. Если у меня появится это все, я, естественно, все свои стримы, почти все свои видео я отобью. Это будет моя монетизация, я за это какие-то копейки там буду получать. А вот сейчас вот так вот, Лех. Поэтому я тебе говорю, что они вообще ютубовцы, вообще уже все на Twitch уходят, нормальные такие. Они на Твиче стримят, а на YouTube записываются. Как? Это я на Ютубе, потому что у меня компьютер, опять я повторяюсь в который раз, я вот, сын не даст соврать, я попробовал на Твиче, я скачал Twitch, я включил OBS, у меня все зависло, я только компьютер выключил, тогда помогло, а так вообще ничего не работало. Помнишь? Да. Ну вот, даже мышка не могла, даже вот эта стрелочка, она не водилась нифига. Песню про енота, плиз. На пасашок и баньки отлично посидели. Согласен, Екатерина, да. На пасашок. Так, чё спеть? Мама, пошли, седую ночь споем. Бац, ты дышь. Так, подожди. Стой. Бац, ты дышь. А, тебя видно, да. Алекс Смайл. Здравствуй, здравствуй. Как раз вовремя. Чё, 3 часа прошло. Ну что ж, мне как-то надо это самое. Немножечко, да? Сейчас, секундочку, ребята. Что это там? Сейчас, подождите. А, это было вон как, все ясно. Так, это так. Так, мы потом посмотрим. Привет, привет, Алекс. Ну что, погнали. Владик, убавь звук, сынок. Вообще-то не надо. Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пары слов. А недолгий вечер, а недолгий вечер скоро станет ночью темною без снов. А недолгий вечер, а недолгий вечер станет ночью темною без снов. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем ни к чему. Знаешь, ты без слов, тебе давно все ясно. Только прячешь взгляд своих счастливых глаз. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь я все рассказать сейчас. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь все сказать сейчас. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем ни к чему. Снова вижу я тебя, который вечер. Снова вижу блеск твоих счастливых глаз. Но с тобой
вместе, будем мы опять и завтра, и сейчас. Но с тобой не вместе, но с тобой не вместе, будем мы и завтра, и сейчас. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны, но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. Да, вот так вот. Курить, говорит, бросать нам обоим пора. Вот тебе точно курить бросать надо. Ну, лет 20 есть курю. А ты как хотел? Бросай курить. Сорван голос. Сорван голос, господи. Ты что, Витасом пела, что ли? Уа! А сейчас мне кажется, лепс. Что, плохо поет? Ну, он поет вообще, там, голос там. Ну, так мы понимаем, голос то ниже, то выше. Так вообще. Супер. Спасибо, Наташ, спасибо. Ох ты, 3 часа. 3 часа. Нет, нет, Марина, это свой человек, это свой человек. Это Саша, он очень давно, почти с начала моих стримов, он с другого канала. Он пришел, они толпой дружной пришли, когда мне... Миша, я ссылку под видео добавил. Спасибо большое вам. Катюш, мне за что? Это вам, ребят, спасибо. Вот, то, что вы сидите на моих стримах. Да. Не знаю, Ваня, если... Я не устану повторять. Ваня, огромное спасибо. Екатерина, и вам тоже, естественно, за то, что я приобрел новую веб-камеру. Вот. Благодаря вам, да, действительно. И так вообще, что вы сидите, ко мне приходите на стрим, слушайте мои песни. Ну, даст Бог, появится компьютер, у меня разнообразится все это. Я буду петь и под минус очень много песен. Но пока вот получается вот так вот мои тетрадочки, что в голове, вот, пока вот это пою, и то вы приходите, получается, фактически, каждый день вы слушаете одно и то же. Ну, так добра заработать нужно. Нет, Марина, это очень хороший человек, Саша. Да, действительно. Он каждый день, вот каждый стрим, он сидит. Понимаешь? Он сидит очень долго, подолгу, по часу, по два сидит со мной. И видео я днем скидываю, и он и под видео что-то пишет постоянно. Молодец, человек хороший. Вот, да все вы, в принципе, хорошие люди, да. Вот так. Такие дела. Тарам-парарам-пам, парарам. Делать нехрена. Ага. Это поэтому сидишь? Саш, ну ты же мог на другом канале каком-нибудь сидеть. Стримов-то много. Ты, тем не менее, сидишь на моем канале. Да. Вот так. Так. Че, ты спать хочешь? Нет. А чё? Скоро жена приедет, пойду и серенады петь. Ну, это тоже надо, чё. Попоешь серенады.
Так, ну что, все, наверное, да? Все разбежались? Ну так займитесь чем-нибудь, Миш, я все понимаю, когда сидят и начинают комментировать людей со стороны, когда в свою лень посмотреть. Марина, это хороший человек, ну пожалуйста, не начинайте. Привет, Мишань, я не поздно. Жень, ну я не знаю, ну наверное уже. Ну хотя, не, посидеть-то можно поболтать, как бы. Владик, иди сюда. Чего? Тебя Саша зовет. Чё? Чего она хочет? Ну зайти в интернет. Я зарядки нету. Фу, ёкарный бабай. Если что, извини. Ничего, Жень, в смысле извини? За что извиняться-то? Ты чё? Я рад, что ты опять зашел. И я всем рад. Каждому. Ты закругляешься? Да ну... 22:30. Да нет, еще можно Ну, посидеть, тебя в принципе. зовут, говорит. Чего? Тебя Саша зовет. Чё Да ты- что ж такое? Ну что ж вы мне мешаете-то, ёкарный Да. бабай? Так, Олеся, да, вроде бы? Олесь, спасибо тебе за творческий вечер, убегай, до встречи. До встречи, да. Приятной ночи, приятной, Катенька, да, спасибо вам. Так, кто уходит, до свидания, ребятки. Спасибо, что заходите, вот новые люди, Олеся, Леша, вот. Забегайте еще. Днем видео, вечером стрим. Вот. Пока, я гляжу, не надоело людям. Значит, будем продолжать, да, продолжать будем. Вот. Что завтра на стриме планируешь? Что завтра? Петь? Чё, Жень? А что еще делать? Вот. Компьютер не тянет какие-нибудь игры, так что... Прикол от енот про Да ну его нахер, этого как он? Еще вам хуенота? Нечего трогать тех людей, к которым я отношусь с уважением. Тем более, что я тебя знаю давно. Если что, извини. Так. Сань, конечно, это вредно, но для меня покурить в кайф. Конечно. А что смысл мне бросать курить? Зачем? Вот зачем мне... Я пою, нормально пою. Я брошу курить, ну чуть-чуть я буду получше петь, Сань. Вот. Давай подъеду, познакомимся. Господи, Александр. Ты будешь на компьютер копить новый? Ну а как же, конечно, у меня вот ссылочка стоит на новый комп. Как бы. Ну еще далеко, чтобы... Ладно, короче. Буду, конечно, копить, Жень, на новый комп. Естественно. А чё? Мне лично... Ты здоровье, но не мое, я не про кого-нибудь обсуждать. Мариночка, ну он не обсуждает, он хороший, Саша, человек, он хороший, и ты тоже хороший. Ну не закусывайтесь, а. Сейчас закуситесь, и все пойдет в тартарары, ребят. Глаза сегодня болят, не могу. А чё болят глаза, Жень? Чё-то я не понял. Не обсуждай ее. Роза тебе. В такси работал, солнце пекла. Понятно. Владик. А что, Wi-Fi не это самое, что ли? Не раздается? Я понял, Жень, понял. Это темная вода. Темную воду спеть?
А у тебя сын это, да? Да, это у меня сын, у меня еще 2 сыновей и 1 девчонка. Со столбом знакомиться, а мне ваше мнение ни к чему. Так, ладно. Темную воду, да? Давайте споем темную воду. Что, не вопрос вообще. Здорово. Геймер, здравствуй, дорогой. Здравствуй, здравствуй. Как ты? Потихонечку стримлю. Днем работаю, сам знаешь. Днем arbeiten, Spieler vom Beruf. Вечером стрим. Пока вот людям не надоело, новые заходят. Это замечательно. Темная вода, звезды золотые. Снова я стою на том же берегу. Разлюбил тогда глаза твои большие, а теперь никак забыть их не могу. Ты прости меня, родная, все ушло, я это знаю. Все ушло неведомо куда, куда. Для меня тебя дороже никого и быть не может. Буду помнить я тебя всегда. Не могу простить себе я эти слезы, то, что целовал тебя я не любя. Помнишь, как тогда ты, плача у березы, прошептала тихо: я люблю тебя. И прости меня, родная, все ушло, я это знаю. Все ушло неведомо куда. Ага. Для меня тебя дороже никого и быть не может. Буду помнить я тебя всегда. Ты меня теперь уже не облюбуешь, и не буду я ловить гасящий взгляд. Я хочу сорвать тот лепесток, где любишь, а ромашка даст тот лепесток, где нет. Ты прости меня, родная, все ушло, я это знаю. Все ушло неведомо куда, куда. Для меня тебя дороже никого и быть не может. Буду помнить я тебя всегда. Буду помнить я тебя всегда. Буду помнить я тебя всегда. Да дверь ты закрой. Ну что же это такое, мам? Он прокачнулся, папа, и говорит, сейчас деньги пришли ему. Говорит, курить хочу, не могу. Курить хочу, не могу. А подожди, а он купит это? Мамань, у меня прямой эфир. Я с людьми общаюсь, понимаешь? Да что же это такое? Кто там? Такая вот песня. Мишка, знаешь, что больше хочется услышать?
Надо срочно вешать дверь вот просто в спальне. Я, кстати, с Зелки ушла. Серьезно, Марин? Да ладно, что ты? Я просто вот сейчас в нее не захожу. Ну и то захожу. Захожу, ну чуть-чуть. И все. Мишань, вообще нравится играть? Жень, ну а как ты думаешь, если я пою? Вот. Если бы у меня... Если бы у меня была перспектива развития моего канала, вот, ну, то бишь, монетизация, там все дела, много подписчиков, я бы забросил нахер работу, понимаешь? И занимался бы чисто ютубом. Ну, ютуб, твич, там вот это все дела, понимаешь? Если бы он реально мне доход приносил, то там, ходил бы на уроки вокала, там песни бы, да, там вот вы там сказали, это спой, это спой, это спой, это спой, это спой, я все записал, днем сижу так, вот это слушаю, ага, вот это, вот это. Контент безграничен просто, но все в нашей жизни упирается в деньги. Работать-то надо. Извини за вопрос глупый. Ну ладно, Жень, ничего, нормально все, ну. Так что вот так. Пока это мое хобби. Если канал будет продвигаться, если вдруг, то будем его развивать. Ну, вряд ли. Потому что сейчас не актуально это. У меня же в основном сидит кто? Взрослый контингент. Да, моих годов, по крайней мере. Но все-таки есть люди, которые младше меня намного. Сидят, слушают. Да. Посмотрим, что. Петь я никогда не брошу. Никогда. Вот. Вот так. Я понял, как легла, сразу удалила. Я не знаю, Марин. Зачем смысл удалять? Я вот не захожу, бывает. Туда вообще. Но удалять аккаунт. Не, я аккаунтом своим дорожу. 5-й год. Что там, в октябре будет, наверное, 5 лет, как я в Зелке. В принципе, Зелка-то во мне возродила желание это петь. Потом у меня вот эта гитара стояла, просто в уголочке пылилась. Вот. А потом мне вот недавно, в начале, в конце этого, вот, в конце 18-го года, мне кто-то подсказал, я уже и не помню даже, иди на YouTube, стрим там, начинай стримы, может денег заработаешь, может станешь известным. Вот и все. В такси работаю, и клиенты такие иногда пьяные вопросы, почему с 30 начинают. Такси пипец, 30 рублей. Чё-то не совсем. В такси работаю, клиенты такие иногда пьяные вопросы, почему с 30 начинают. Такси пипец. Из-за 30 рублей, что ли, ты хочешь мелочаться из-за 30 рублей, Жень? Да, да таксист вообще опасная профессия, я думаю. В натуре тут все пьяное быдло. Братан, погнали туда. В говнище там с пивом. Ой, мама дорогая. Вопросы глупые задают люди пьяные. А, ну да. Это да. Так, ладно, короче, ребята, смотрите, я пошел подымлю, как обычно, в конце стрима. Подымлю, кто захочет, останется. Можем посидеть там еще, не знаю. Вот. Посидеть еще, потрещать чуть-чуть. А так, не знаю. А наши в Арсенал футбол продули 3-0. О, как интересно.
Так, значит, сейчас я гитарку ставлю. Ну, хватит уже. Не, я, честно, уже... Чё-то я подустал, прям, ну, серьезно. Так, сейчас я вам включу. Думаю, увольняться надо, а кем работать? Мих, спой, спой. Да хорош, Артем, хватит уже. Чё, ну куда нахер, 4-й час, ты чё? Вот. Сейчас посидим чуть-чуть и все. Спать надо, завтра на работу, ну. Увольняться. Да я тоже, что ты думаешь, Жень? Вот сейчас, вот Артем, вот этот Март, который Мартынов, вот мы с ним вместе работаем, вот у человечка мы работаем. Сейчас вот, не дай бог, там, не знаю, работа у него кончится. Тоже, куда? Некуда. Ехать в эту гребаную Москву опять, ужас. У вас 4-й час ночи? В смысле? Какой 4-й час ночи? 22:50, у меня без 10:11. Нет, Жень, нет. С чего ты взял, не понимаю. Вот, разница в час, да. У тебя без 10 у меня без 10:11. Сейчас я, ребят, вернусь и пообщаемся, если хотите. Так, обзор Тулула была, значит, мотаем дальше. Где? Ты далеко. Во, Басков и Таисия Повалий. Угу. Отдыхай, 23:52. У меня 22:50. Саш. Сейчас я вернусь. Ну, попробуем эту песенку веселенькую. Николай Басков, Таисия Повалий, да? Я прошел все дороги, я тебя искал так долго. Ты холода и тревоги вдруг развеяла, и я цветы. Только мне их подари. Для тебя лишь только я сгораю. Знаю, сердце мое растает, тает, тает. Я знаю, ты далеко, между нами города, города. Я с тобой навсегда, навсегда. Ты единственная любовь моя. Я знаю, ты далеко, между нами города, города. Я с тобой навсегда, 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 любовь моя. Навсегда. Сколько дней пролетело, мы не видели с тобою век. Знаю, сердце хотело, чтобы выпал первый, первый снег. Я тебе его дарю. Для тебя лишь только я сгораю. Знаю, сердце мое растает, тает, тает. Я знаю. Так, Сальск на карте нашел, Саша. О как. Тарам-парам-пам.
У нас похолодало, короче, у нас 10 градусов. Сегодня задубел на работе. Оделся. Ну вот. И варил. Вот так вот. Все, там все разбежались. Я тут. О, Мишань, ты вернулся? Ну, конечно, а как же, Жень? Я же сказал, я вернусь. Я покурил и вернулся. Был бы частный дом, можно было бы стримить дольше. Пока не надоело, пока. Вот. Оделся по-одесски. Шалом. О, Женек! Евгений Пихалыч, здравствуй. Как завтрашний стрим будешь называть? Да не принципиально вообще как. Гитарный вечерний стрим, например. Вообще, а смысл? Какой-то интересный вопрос, Жень. Не знаю. А что, есть предложение? Мне кажется, название не важно. Ну, хотя вот некоторые люди находили просто по названию как-то, я не знаю, там набрали гитара, у меня высветилось, что я на гитаре играю. Обалдеть, зашли, подписались. Можно назвать... Дай подумать. Я впервые за 6 лет комп сделал, а тут такое. Что такое, Жень? А, два Жени сидят. О, как, ничего себе, как вас различать? Теперь Пихалыч. 27 лайков, 3 не хватает. Ой, Саш, да не в лайках дело, если честно. Дело в том, что, смотри, сидят люди до самого конца. Вот Артем Мартынов, с которым я работаю, он вообще, походу, подсел на мои стримы. Вот. И один анти есть. Ага. Дизлайк, короче. Да и хер с ним. Можно назвать стрим под гитару. Да можно и так назвать. А я? О, Пахан Паханович тоже сидит. А что же вы молчите? Вы пишите что-нибудь, я же читаю чат. Я же не вижу, ребят, сколько сидит онлайн. Вот, да-да. Артем прям подсел конкретно. Можно назвать стрим под гитару. Да не вопрос, назовем так. 5. 5. Че 5? 5 человек. 5 человек. Вот, все, считай. Пора закругляться. О! Это кто у нас? Олеся, Геля, Коля. Сейчас узнаем. Привет. Привет. Привет, привет. Олеся. Привет, Олеся. Ребят, знакомьтесь, это моя бывшая жена. Вот. Слушай, тут Евгений Михайлович, будешь его называть Пихалыч, а у меня отчество Борисович, называй Борисович. О как. Ничего не понял, но очень интересно. Класс. Класс, да. Класс. Короче, называй меня Борисович.
Евгений Борисович, здравствуйте вам. Олеся, жена, бывшая. Бывшая. Так сложились, ребята, обстоятельства. Михаил, что не спится? Юр, ну у меня еще стрим идет. Но уже близко все к завершению, потому что все, уже людей нет. Вот так вот. Да и на работу завтра. Это мой так шеф говорит, да. А тебе... А, ты же на работе, Юр, я понял. Я хотел задать тебе этот же самый вопрос. Ты же на работе. Я вообще забыл. Завтра какое видео снимешь днем? Ну, тоже музыкальное. Вот. Михалыч в своей теме. Тоже музыкальное, Жень. А, Евгений Борисович, да, я забыл совсем. Извиняюсь. Будет какое-нибудь видео. Там у меня этих видео на месяц хватит каждый день скидывать. Люди все еще присоединяются. Поют со мной песни. Ой, ну чё, все, ребятки, наверное, хватит на сегодня. Ларик что делает? Ларик сидит на ютубе там у одного. Смотрит его. Да. Спокойной ночи, Юр. Да, ребятки, все, наверное, на сегодня достаточно. 3,5 часа пролетели с вами незаметно. Спасибо, кто был, кто есть, кто будет сидеть со мной на стримах. Вот. Пианино в старом доме, нифига себе, обалдеть. О, как прикольно. Добра всем, спокойной ночи. Спокойной ночи, Саш. Да, спасибо, что заходишь, комментируешь. Помню еще ноты. О, как, нифига себе. Скрипичный ключ. Диеза бемоли, да? Да. 3/4 там, не знаю. Форте, пиано. А танкиста включи напоследок. А я его скачивал вообще, я не знаю. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Да, типа это. Заводовая. Пока, Мишка. Пока, Женька. Ох ты, чё это я нажал, господи, что ж я сделал-то? Так. Спи, сухенький. Танкист. А у меня я ее не скачивал, наверное. Танкист есть. Ну, смотрите, танкист и закругляемся. Есть у тебя. Так, погнали, смотрите. Да, потом попрощаюсь и все тогда. Давай лучше песню. Иди спать. Да ну, Жень, я устал, честно. Ну, 3,5 часа. Ну ты чё?
Я ее полюбил за ее красоту, за большие глаза, за золотую косу. А ей нужен танкист в шлеме и в галифе. А ей нужен танкист, косая сажен в плече. И что вы думаете, она сказала? Да у тебя же мама педагог, да у тебя же папа пианист, да у тебя же все наоборот, какой ты нафиг танкист. Я ее полюбил за ее красоту, за большие глаза, за золотую косу. Я 3 ночи не спал, кругом шла голова, а в ответ получал одни и те же слова. Да у тебя же мама педагог, да у тебя же папа пианист, да у тебя же все наоборот, какой ты нафиг танкист. Да у тебя же мама педагог, да у тебя же папа пианист, да у тебя же все наоборот, какой ты нафиг танкист. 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 Вот, да. Ладно, ребятки, всем пока. Я пошел поем и спать. Спасибо, что были со мной. До завтра. Завтра днем, как обычно, песня. Вечером, как обычно, стрим. Всем спасибо. Всем спасибо. Всем пока.